Станичная команда Федоренко Николай Георгиевич. Это, конечно, хорошо. Какое понятие там сейчас появилось российское государство? Не было такого понятия к нашим дедам еще. Были казаки. Если в 18 году еще Ленин, не будет понятие его, писал, уничтожить казаков как народ. И они уничтожали на это, казаков как народ. Везде, не только на Дону, на Кубани, а по всем 11 войскам. Принято условие того, чтобы они даже не объединялись. Вот в чем дело. Когда в 90-м году подъем пошел, и хороший подъем, и были созданы где даже полки, казачьи, поставили по границе охранять. Ну, на этом все закончилось. Начали сокращение армии, куда пошли все полковники? Пошли в казачество. А казаки где такое дело? Ну что, ну казак ты казак. А он уже, все казаки были рядовые. Было нормально, были казаки. Все. Ну, было несколько урядников, которые по хуторам и по окраинам станицы. Потому что они занимались урядом всех казаков. Оттуда был уряд. А пришли полковники, и все пошло по-другому. Власть поменялась, казаки, которые были родовые, они видят, ну куда-то, как говорили еще плетёву перешибить, и они начали подминать под себя, что казачьи пришли. Что? И вот остались вот те, которые, ну, школу декады еще те давно. Но пока молчит для казак, и все, будет знать, что казак. И на этом заканчивается. Даже земли были еще до 29 года свои. Многие кейсы еще на земле с братом нашим пахали. Ну, не пахали, но ранили. Но пахали на старшие, на собой. Пришел 22 год коллективизации, земли совсем отобрали. Потому что казак был богат землей. У него ничего не было, была земля, юг. Юг это значит вода или земля. Ты знал, что и гражданская война была из-за чего? Потому что человек создался за справедливость. А этим колхозникам, извиняюсь, выражаются, которые пришли с Малороссии, с России, им сказали, иди, будешь там жить, там купаться, как сыр в масле. Что там есть? Вот они и шли. И они уничтожали местное население, как будет красота. Но там уже история, мало кто на нее обращает внимание, но это было. И про эту Отечественную войну. Когда не прошло после революции уничтожения 29 года, 33 год, на нашей станице висела черная доска. Вылезли весь хлеб, вошли в деревню, обложили войсками и все. Если ты вступишь за эту дело станицы, тебя расстреляют. Было людоедство на станичных землях. Людоедство было, потому что это способствовала советская власть. Ну тут историю никуда не сделаешь. Просто это мало афишируется. На Дону было 4 станицы, а на Кубани было 7 станиц, которые были на уничтожении. На такое уничтожение, что оставалось там, процентов 20 населения. А потом заселяли пришлыми всеми, кому не попадя. Какое могло быть возрождение? Люди боялись произносить слово «казак». Даже здесь, на станице Неровской, были фотографии, уничтожали, чтобы остаться живыми. Ну, кого-то поставались, скормили фотографии, это ж памятник никак. Чем ты докажешь, что казак? Да вот мне дед был казак или кто что. А покажи, ничем не покажешь. Вот. А в основном, как и было, вот я на станице, на своем курине был, когда курил. Фотографии не оставалось, люди боялись даже слова сказать, что казак. Но началась Отечественная война, и те же самые, которые были унижены, уничтожены, поднялись и стали в обществе защищать
Не правительство, не коммунизм, а свою землю защищать. А то, что на станице, вот как ее сделал, делился дорожный район, 30-й, да, и все. Даже улицы нет. Была раньше Мировская, называлась остановка. Да. Не дорожка, а речная остановка. И тоже переименовали Петровку. А к кому обращаться? Вот у нас воевали, сколько он бился, воевал за это дело. Да ты что вы такие? Вот вы занимаетесь там, солдатики играете, все играете. Казак землей был бабой. Может, кого уже сейчас, и никто не возражает. Да, то, что разработали тут это, ну, занимались, вот там улицу подметите, там, строим пройти, это мы попробуем, и мы там как-то. Заниматься национальной способности этой власти, которая сейчас. А куда деваться? Ну, что мы можем передать уже своим детям? То, что это самое, какое, даже нет упоминания, ни приписок, ничего. Кстати, вот это самое, как вы не хотите, памятник этим самым, 95-му, да, есть такой памятник. Многие знают, да, а история никто не знает. 905 года, 902 первые эти самые восстания под предводительством большевиков было в 905 году. Те, кто где образовалась, там историю посадили, там нам навешали, вот это, эти самые мастеровые выступали, да ничего подобного. Они шли на Мировской, они что бессмертные, безродные, шли, зацепили девчата, казахские. В конце концов, не попалось, что шли, там, хорошо, казахские. Ну и бодрили, те побежали, те позвали, потом все казаки, перепли, как бульдозеры, приехала доктор жандармерия разамка. А потом подсунули какому-то этот самый, вот это, на Железном районе было восстание больных. Вот, а я закончу тем, что, знаете, все-таки надо делать к тому, чтобы знать, не знать. Ну, знать это для нас, мы должны сами знать. А то вроде до станицы увековечить название тут станицы не могу. Чтобы хотя бы переименовать ту же самую портовую. Так два кладбища выделяют. Чего? Два кладбища. Ну, а что, не Мировской, Нижний Мировской, так что увеличено. А ваше дальше ДКБ это как раз по поводу хозяйства такое. От него и не стало. Что вы назвали? Что вот улица НКВД есть, а казаков и, ну вот. а ведь Что связано? а с чем связано? Потому что как власть пришла, власть, она начала причинять тех, которые с ними не стала. Она вот даже подышать. Вот мы и пишем помолиться. А чтобы развернуться, как и положено на возрождение. Почему возродились? Та же самая Чечня, Ичкерия, Мушкерия, Кабардино-Балкария. Как было там, пришел где-то самое первым этим председателем. А это было примерно начало. И вот он как свои подходы народы сделал, как казаков, это идея, скажем. Вот и пошли. А по мнению, конечно, хорошее, вот если там упоминали, в седьмой главе упоминался Шевченко, ныне живущий здесь, на Луганске. А дальше дело не пошло. Как берег нам не отдали, так и не отдали. Хотя это было при вашей власти, при вашем Рочерк и Пера можно было жить на забудь. Но это все закончилось. Как что это, ну ладно, ну, казаки,